бы этой песней почествовать немножко и поздравить Таню и Сашу Кондратовых с таким удачным проектом, с таким чудесным фестивалем. Эту песню мы сочинили на недавний юный такой юбилей Александра Кондратова. И те, кто знаком с его творчеством и с творчеством Тани, наверняка быстро узнают, о чем эта песня поется. Скажи-ка, Саша, ведь недаром текли года, звучали песни, но мы не старые, мы суперстары, мы супермены, когда мы вместе. Такой сюжет не снился даже и Вуди Аллену, Сафирой Куросавой. Ведь ты красава, Саша, ты красава, об этом знает вся Коломна, Саша, и за ее пределами. Ну спой же, Саша, про огурец и в рюмочки чуть-чуть налей. Пики Джульетта, пирожки скорей, а третьим будет. Ну вы же сами знаете, что кто-то обязательно будет. Так выпьем, Саша, под огурец и в рюмочки чайку налей. Пики Джульетта, пирожки скорей, а третьим будет. Но кто-то будет на господине, нашем ветре, и в этом зале, в прекрасном центре, и молодежь зеленая, и мэтры тебе поют в одном концерте. Донской и Полтева, Сафронов, Видаков, сам Кукулевич, Цейдлин, Чикина и Тыны. И если кто из них сегодня не на сцене, тот мысленно с тобой без дураков. Ну спой же, Саша, про огурец и в рюмочки чуть-чуть налей. Пики Джульетта, пирожки скорей, а третьим будет. Вот где-то тут Сейтлин ходил. Вы смотрите, где он, где он. Он же все знает, кто будет. Так выпьем, Саша, под огурец и в рюмочки чуть-чуть налей. Миссис Джульетта, пирожки скорей, а третьим будет Хемингуэй. Зал опустел, гитара отдыхает, и по бульвару, где гуляет ветер, не Саша наш шагает к Тане, спешит Ромео к своей Джульетте. Так спой же. Сюжет прекрасен, Сюжет прекрасен, сказки не конец. И в продолжение этого романа красивый мальчик выйдет к океану, внук, и нам споет про луковицкий огурец. Так спой же, Саша, про огурец и в рюмочки чуть-чуть налей. Неси, Джульетта, пирожки скорей, а третьим будет, ну, как всегда. Так выпьем, Саша, про огурец и в рюмочки чайку налей. Неси, Джульетта, пирожки скорей, а третьим будет Хемингуэй.